Без этого кварцвинил класть опасно. Я серьезно. Без этого у вас разломаются замки и разойдутся стыки. Я говорю о подложке. Для кварцвинила выбираем из экструдированного... Для кварцвинила выбираем подложку из экструдированного пенополистирола, потому что они тонкие и компенсируют тонкость финишного покрытия. Чаще всего я рекомендую кварцвинил просто клеить. Но если у вас идеальные ровные полы, как у нас, то можно и на подложку. Все. О, старость не радость.